Тамара Шашева. Костер. Костер, забытый под собой, не полыхал огнем. Хоть был, казалось, не живой, дремала искра в нем. Гуляка ветер озорник, проснувшись поутру, губами смелыми приник к дремавшему костру. Спросонья задрожал костер, и, разгоняя тьму, он руки робкие простер в объятия к нему. Игриво жаркое огня взметнулось к той поре, как грива рыжего коня на утренней заре. И ветер с ней играл, смеясь, будил ответный жар. Огню свою диктуя власти, вырастал пожар. Он рос и силу набирал без лишней суеты. Огонь убийца пожирал деревья и кусты. Трещали, рушили стволы в его аду горев. И были капельки смолы, как слезы на горе. Забыв укромное жилье и с ужасом в душе, бежало в панике зверье, теряя малышей, стараясь обогнать беду, спастись бы самому, и задыхаясь на бегу, и падая в дыму. Того виню я в драве сей, тому я шлю укор, кто по халатности своей не загасил костер. Земли родной храня красу, покой лесов храня, ты ради баловства в лесу не разводи огня, чтоб чьи-то души не украв, с собою быть в ладу, чтоб искра твоего костра не принесла беду.